Не знаю, передастся, нет. Вот звук выхлопа в салоне. Как у нас дребезжит, не знаю, труба или что. Очень неприятно. Такое ощущение, как будто вообще все у нас откручено там. Болтается. Или просто прогорел где-то резонатор. Вот такой вот звук постоянно на холодную. Сейчас минус 20 на улице. Машина прогревается. Ощущение, что там просто что-то недоделано или убито. Ладно, будем менять гофру. Результаты посмотрим, какие будут. Надеюсь, будут положительные, как все описывают.